Вітаю, друзі! Ви на Ютуб каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, полковника збройних сил України, льотчика, інструктора та військового аналітика Романа Світана, Романа Григоровичу, Щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити. Важаю всім дорогі. Навзаєм Роман Григорович, говоримо про ситуацію в Запоріжжі, тому що повідомляється, що місто вже в зоні досяжності реактивної артилерії російських окупантів, снаряд РСЗВ в асфальті та десятки вибитих вікон, такі ось наслідки були на саме місто, і там я думаю, що постраждали люди. Роман Григорович, в принципі, військові наші говорять про те, що Запоріжжя може скористати прифронтовим містом. Так якщо вже артилерія тоді досягає, про що це все свідчить? Ну, это не армейская арта в чистом виде, то есть это не САУ, это не снаряды, это ракеты РСЗВ. Разного уровня же есть и ураганы, и смерчи, и дальности 35, 40, и 70, 80 километров в зависимости от номенклатуры РСЗВ. Потому в этом смысле Запорожье уже давно при фронтовой городе, если считать такого уровня дальности, тем более уже неоднократно запускали по Запорожью именно такие пакеты ракет или там одиночные как минимум, потому это проблема, это однозначно для Запорожья проблема, и она началась тогда, когда мы провисли, просели в районе Степногорска. Давайте так, вот мы с вами за Степногорск как минимум полгода говорим, с лета, на пальцах показывали, рассказывали, что именно эта проблема будет, если россияне выдавят наш гарнизон со Степногорска, потому что это, это высоты. Там превышение несколько десятков метров всего-то, но из-за дальности где-то в 20 километров это превышение дает возможность работать не только СЗВ дальней, а в том числе и армейской арту. Они пока еще туда не подтянули батареи армейские, ну, подтянут. То есть, как только мы и нас чуть продавят, отдавят в сторону Запорожья, туда подтянут армейскую арту, начнут работать с высот Типногорска, начнут работать по юго востоку Запорожья, то это такое, мягко скажем, удовольствие не, не, то есть нехорошее. Ну, то есть есть проблемы, и ее надо однозначно решать по этому направлению. Там уже надо проводить войсковую операцию. Уже надо проводить именно по, в районе Степногорска, это западнее Орехово. А причем это проблема, в принципе, всего Запорожского фронта. В последнее время россияне перебросили на Запорожское направление, перебросили остатки стратегических резервов еще прошлогодних, которые они сейчас э, поднимаются даже с Восточного фронта, перенаправляют на Запорожское направление. Под вот какую задачу? Угадайте строк раз. Мы с вами о этой задаче сколько весь 25-й год говорили. Основная стратегическая задача россиян на летнюю военную кампанию 2025 года – расширение сухопутного коридора за счет захвата Запорожской области. Что было непонятно и кому было непонятно? Ну, на, наверное, только нашему военно-политическому руководству было непонятно. Основная задача, которая истекала не из инсайдерской информации у полковника Светана, а из расположения сил, средств противника из-за географии фронта как такового. Вот то, что они сейчас делают, они дожимают запорожское направление. Ну, не знаю, дойдет это или не дойдет до военно-политического у нас. Ну, по крайней мере, на пальцах уже, и им уже объясняли там через своих друзей, надо, надо разворачивать на этом направлении войсковую операцию. Но опять же, с, где брать личный состав? Единственный механизм поставить строй силовиков. Сколько мы про силовиков говорим? Несколько лет, как минимум, после того, как появился этот позорный бусификационный закон, потому что как раз не бусифицировать надо было, не ловить колхозников по, поля, по э, городам и по селам особенно. Все села вы выгребли, в колхозах работать некому-то в конце концов. Оставить строй силовиков, несколько сотен тысяч обученных, мотивированных, профпригодных бойцов, которые и должны были в принципе государством, государством оплачиваться как раз силовые структуры в, во время боев, которые должны стать были в вооруженные силы Украины. До сих пор этого никто не знает. Ну, до сих пор, ну, 10-15% силовиков воюют. Вопросов нет. Молодцы, ребята. Те, кто воюют, полиция воюет, нацгвардия воюет, погранцы воюют. Но э, общее количество 10-15%. Это, это недостаточно. И как минимум 30% должно воевать, а дальше все 100 через определенный ротационный режим, который вот хорошо сейчас отстроен в Отлично вот в Нацгвардии там, руководитель именно этой структуры в составе министра, Министерства внутренних дел отлично строил систему управления именно выполнение боевой задачи. Я больше скажу, нашим военным, нашим генералам и руководителям вооруженных сил Украины учиться надо у руководителей Нацгвардии, как правильно обеспечивать режим ротации, ротационный режим, набора э, мотивации и так далее и тому подобное. И почему постоянно я говорю, что нацгвардию надо заводить в состав вооруженных сил Украины и э, именно из командиров нацгвардии э, ставить э, тех же командиров корпусов вплоть до чуть ли не командующего. Ну, командующим лучше, конечно, летчика ставить, потому что мы уже заметили э, явную, мягко скажем так, недальнозоркость стратегическую, как минимум любого кавалериста, которого ставят в, в, в режим командующего. Командующий должен быть ну, с большим кругозором, исходя из определенных боевых радиусов тех средств поражения, на которых он работал или которых он прекрасно понимает стратегию применения этих средств поражения. То есть вот такой подход должен быть. И естественно, если бы он был полгода назад, год назад, два года назад, у нас бы не было бы проблем по восточному и запорожскому фронту. Просто бы не было было бы запущен определенный ротационный режим, и ребята бы не сидели на линии боевого соприкосновения по 400 дней. Ну, сколько об этом говорить. Это делать надо, но чтобы делать, надо заменить исполнительную власть, кабинет министров, это может сделать только Верховный Рад. Вот, вот, вот и вся, вот упираемся сейчас в избранников народа, так называемых, на которых надо просто надавить хорошенько власти, а власть у кого у нас? У народа власть принадлежит народу, то есть народу надо надавить на Верховную Раду, чтобы она заменила кабинет министров на людей с базовым военным образованием. И тогда пойдет все как по накатанной. Уже сколько раз говорили, грубо, премьер-министр генерал Залужный даст команду генералу Наеву, министру внутренних дел, поставит строй, допустим, определенное количество личного состава, состав вооруженных сил Украины, все, решится проблема на раз-два-три. Дивіться, Романе Григоровичу відстань до міста, якби самого так повільно, але скорочується. Про це каже і наш військовий із безпілотних систем Б 12 Костянтин Реоцький. І, і Грасимов, дивіться, говорив про те, що їм лишилося 12-14 кілометрів до Запоріжжя. А який ну тобто, яка має бути відстань, щоб вони як змогли обстрілювати ну зі ствольної артилерії, так отримали таку можливість. да они уже могут это делать. Ну, то есть они уже, в принципе, могут развернуть степногорские батареи и уже обстреливать Запорожье. То есть это дело, ну, буквально нескольких дней, недель, ну, в зависимости от чего. В зависимости от возможности нас, нас нашими войсками, контролировать эту площадку. То есть мы можем отойти вплоть до Запорожья, вообще отойти до Запорожья, допустим. Но если будет возможность с помощью FPV-дронов, оперативных дронов, артиллерии, авиации, наносить удары по Степногорской площадке, так они никогда не смогут бить по Запорожью. Просто не будет у них такой возможности. И обратная ситуация, мы можем стоять под Степногорском, но если не будем контролировать площадку, высоты Степногорские, они смогут работать по Запорожью. То есть здесь не совсем линейно нахождение наших войск, например, их, где они находятся. Здесь воз, э, зависит от возможности уничтожать любую батарею, которая разворачивается на высотах э, степного Тут от, чуть от других, э, то есть от, от других факторов э, зависит. Поэтому э, направление на Запорожье, вот опять давайте, если бы, ну, кто вспомнит линию фронта, так вот для россиян для россиян запорожское направление имеется в виду на Запорожье самое неудобное из всех, которые только есть. А почему неудобное? Плечо поставки военной амуниции под Запорожье самое длинное. Хоть в Тамане, если начинается, хоть с Ростова, под 500 километров. Причем в Тамане удары идут постоянные по Крыму, там постоянно это шерстим, тем более запорожское направление до Азовского побережья прорабатывается нашими средствами поражения. Ну а с Ростова это тоже Эпопея добраться до Запорожья. Но, тем не менее, россияне в течение всего прошлого года, они что делали в прошлом году, в 20 -х? Они собирали силы, средства, накапливали э, личный состав, технику, боеприпасы, создавали армейские склады на определенном глубине для того, чтобы э, в зиму, вот сейчас, э, в, под, почему именно в зиму или в осень? Э, потому что прикрыт, прикрыт э, воздух прикрыт э, э, погодой. Ну, с туманами, низкой облачностью, обледенением, осадками и так далее и тому подобное не могут работать наши средства поражения, те же беспилотные, те, которые удерживают продвижение фронта. И потому россияне все лето копили на этом направлении войска, и а сейчас их включили в режим наступательный. И вот это сейчас проблема. То есть вроде бы как логистика большая, и но скопленного количества сил, средств именно на этом направлении сейчас у россиян достаточно чтобы дальше двигаться в сторону Запорожья. Потому пусть это не, не длительное время, но несколько месяцев, то есть они могут продвигаться в сторону Запорожья. Почему я говорю, и с лета говорили, там надо было накапливать силы и средства, ставить стоять силовику, не дать возможности россиянам разворачиваться. Ну, одно только радует то, что, во-первых, нет прорыва, то есть нет оперативного прорыва, нет практически нигде попыток россиян даже начать оперативный прорыв потому что они прекрасно понимают, любой оперативный прорыв тянет за собой перерасход боеприпасов, техники личного состава на этом направлении, так как приходит, придется э, укреплять фланги, а у них таких сил средств для этого нет. Потому они будут в режиме выдавливания степ-бай-степ, -степ, э, через инфильтрацию, через давление тех же fpv э, артиллерии, РСЗВ, кстати, в том числе авиации, здесь авиация работает, э, подходит из Крыма, подходит из Ейска, на, это направление, то есть они будут продавливать, выдавливать наши войска все, все ближе и ближе к Запорожью. У них, с них никто задачу стратегическую захвата Запорожской, Левобережной, Запорожской области не снимал. Основная стратегическая задача военная – расширение сухопутного коридора. Они его так и не расширили. Да, они выползли там где-то в районе Покровска, Межевой, или там где-то недалеко от того же Орехова или Гулеполя, но именно сухопутный коридор до 150 километров они не расширили. И они будут пытаться захватить всю Левобережную Запорожскую область в этом году. Дивіться, Роман Григорович, про ситуацію у Куп'янського Герасимов доповів, що вони звільнили Куп'янськ вузловий, але якби Куп'янськ вузловий навіть не дотичний безпосередньо до лінії зіткнення, констатують у нашому групуванні об'єднаних сил. Крім того, навіть оці заяви Герасимова викликали критику серед самих з Вони кажуть: Ну тоді вже скажіть, що ви і Київ, вже захопили. На ваш погляд, чому робить такі заяви Герасимов йому щось загрожує так? Про що ця от история? Потому ну, что все же розуміють, ситуация совсем кардинально протилежна. Ну Здесь причин много. От не похмелья э, с утра да, до попытки провести очередной ИПСО, связанное с э, по, э, то есть попытками выдавить наши войска с левого берега. Это же как раз купинск там довольно-таки хороший плацдарм. Там отстроены новые системы логистики через Оскол, тем более Осколского водохранилище сброшен. но ну, там есть возможность через этот Оскол, это такая речка-переплюйка для понимания процесса, особенно с правого на левый берег. Правый берег выше левого. Наши пацаны на левом берегу сейчас выполняют боевую задачу с правого высокого берега отгружать амуницию на левый берег. Ну, есть хорошая возможность, это не проблема абсолютно. То есть сам по себе очень хороший плацдарм. Плюс, никто об этом, мало кто э, об этом говорит, но они Купинск узловой бомбить, допустим, авиационными теми же кабами или там артиллерией э, не хотят. Как Купинск они практически размотали, как, как типа Бахмута. Почему? больше? Что, что, такое Купинск узловой, для чего он им нужен? Ну, им нужен целый. То есть Купинск узловой россиянам нужен целым, потому что это горка, это развязка железнодорожная, это почему он называется узловой. Туда заходит железная дорога с Валуек, с России, и оттуда расходятся железки на Харьковскую, Донецкую, Луганскую области. То есть им нужен этот гор, это, эта горка, эта станция, этот узловой Купинск, нетронутым. И естественно они сейчас используют любые методы, чтобы как-то выдавить наши войска, чтобы мы сами оттуда ушли. Один из методов это создание паники, и ПСО, так называемый, и так далее, и тому подобное. В основном направлено даже не на бойцов, бойцы прекрасно понимают диспозицию на этом направлении, направленная на родственников бойцов, которые сейчас на левом берегу Оскола, в районе Купинского узлового, удерживают, успешно удерживают наши позиции. Для того, чтобы родственники начали рассказывать, а он даже там целый Герасимов сказал, что вы уже в окружении, вы еще этого не знаете и так далее. И так далее. Там устойчивая ситуация. И в районе Купинска, и Купинска-Узлового, и на левом, и на правом берегу, особенно этого плацдарма, устойчивая ситуация. Тем более, ну, вы знаете, что там наши... наши наш любимый Ахиллес работает, потому а так как там наши донецкие хлопцы в, в этом подразделении, то мы прекрасно знаем, что там происходит. Все там нормально. Никаких там проблем нет и в ближайшее время не предвидится. Проблемы у Герасимова. Ему пришлось прикрывать свою задницу от Окружение украинских войск в сейчас оказали, что российские войска окружены. И сейчас вот у него в ближайшее время будет так же самое заднято подгорать, потому что ему придется отмазываться от окружения или захвата Купинского узла. Не получится у них, там устойчивая ситуация. Еще раз а Вовчанск, Роман Григорович, они же тоже там намагаются взять место в такие, ну, крещи, а вот в Волчанске похуже ситуация. Вот как раз по Волчанску у россиян там реальная положительная динамика. Мы еле удерживаем там одну часть, по-моему, юго-восточную, потому что они уже пошли на Вильчу. Они уже почти до Вильчи дошли. Это уже юго-запад Волчанска. То есть они пытаются по левому берегу Северского Донца выйти, ну, во-первых, по левому берегу там и до, до впадения Скула в Северский Донец, это южнее того же Лимана. Ну и пытаются же двигаться вдоль железной дороги на Великий Бурлук, тем более выход на Великий Бурлук идет еще со стороны России. То есть там с севера на Бурлук двигаются, а дальше железка же упирается в Купинск. То есть это такая общая операция россиян по этому направлению, по выдавливанию наших войск с левого берега с Северского Донца. Ситуация тяжелая. Вот именно в Волчанске ситуация намного тяжелее, чем в Купинске. На данный момент реки нет, прикрыться нечем, но там некоторые позиции, которые до сих пор удерживают они удерживаются с помощью в основном авиационных средств поражения, тех же fpv -шек. То есть, в принципе, там можно удержать позиции, не дать россиянам развернуть, допустим, дальнейшие наступательные операции. Помните, когда-то был подрыв Белогоровского водохранилища? Сброс воды пошел как раз для того, чтобы не дать возможности россиянам там развернуть по левому берегу северского Донца развернуть наступательные операции, как раз вот сброс воды пошел на подтопление левого берега между северским Донцом и тем же тем же Волчанском. Ну, эти операции, я думаю, там командиры оперативного уровня они на это сейчас обращают внимание. Тем более мы постоянно сейчас говорим о том, что идут обстрелы Белгородской области, ж не просто так именно это направление туда Потянуты дополнительные силы средства артиллерии, РСЗВ, кстати, в том числе. То, да, там же Хаймерсы работают. Потому я думаю, это направление будет тоже купироваться. То есть его не бросили, так это точно. Роман Романовурич дивіться обстріли так наших міст, які щоденно здійснюються обстріли енергетичної інфраструктури, але в списку об'єктів ну вони по ТЕЦ вже били так по Києву Києву. Були і ГЕС, Київська ГЕС також була. На ваш погляд, Росія не ставлять собі таку мету. І чи зможемо ми відбити таку атаку, є Яка зброя? І у цьому випадку знову ж таки який сценарій може бути? Ну, удары по ТЭС и по ГЭС – это удары по э, энергогенерации, в основном, которая занимается балансир, то есть балансирующих мощ, мощностей, так называемых. А после отсечения некоторых э, ЛЭП, э, они практически основные сейчас стали. И тепло, и энергогенерация, а гидроэлектростанции, они же основные, кстати, вот ГЭС является основной балансирующей единицей. Очень быстро запустить дополнительную генерацию, открыв практически заслонки, шлюзы на э, турбины и тут же получив электроэнергию дополнительную в сеть. Даже теплоэлектростанции так не могут, потому что там раскочегарить надо. Ну что такое теплоэлектростанция? Это практически э, кочегарка, которая что-то где-то горит, там подсветка газовая 10-20%, не более того, а раскочегарить, допустим, или уголь или мазут, в зависимости от наполнения, до это время надо. А вот гидроэлектростанции очень быстро подключаются. То есть примерно для чего россияне именно по ГЭС убьют, по ГЭСам, по всем. Потому что это механизм, как, допустим, если резко отключается какая-то энергогенерация или переброска электроэнергии на какой-то из участков, тут же быстро ее подхватить с помощью гидрогенерации. И вот россияне, естественно, будут добираться до любой генерации сейчас, особенно в областных центрах, ну и в Киеве в том числе. Для этого надо было э, те э, газогенераторы и э, другие генерационные установки устанавливать тогда, когда они заходили. Нам же несколько лет наши партнеры поставляют газоэлектрогенерацию. Ну так а что не нельзя было установить, рассредоточить, рассредоточить э, теплоэлектрогенерацию по вот таким установкам? Их до сих пор, я так понимаю, найти не могут. Их сотни зашло до сих пор найти не могут, непонятно, кто за них отвечает, и куда они дальше ушли, и заходили, и был ли матч. Но это вопрос, опять же, к кабинету министров, к этим улухам, которые не разбираются в системе рассредоточения той же генерации в том числе. То есть можно это было сделать раньше. Один из вариантов это как раз вот рассредоточение. Сейчас просто поздно, это на раз, два, три не получится. Сейчас нам, кстати, немцы, по-моему, 33 таких Тепло, мобильных теплоэлектрогенерационных установок передают, но 30 все-таки немного. Но на Киев, на несколько районов то точно может хватить, все будет зависеть, куда их поставить. Так это можно было сделать раньше. За это же надо думать головой, а не тем местом, которым всегда наша зеленая власть думает. То есть решение проблемы это первое. второе ⁇ это, конечно, зеркальные удары по Москве. Вот пока у нас не будет зеркальных ударов по российской столице, ну не прекратятся удары по Украине. А вот для того, чтобы до, до Москвы добраться, надо баллистика. Вопрос, где баллистика? Сейчас все задают вопрос зеленой власти, баллистика где? Анонсисты наши зеленые, сколько уже можно анонсировать? Это оторвитесь уже, уже на ладонях мозоли по, на, нарастали. Хватит анонсировать, делайте баллистику, чтобы она летела по Москве. Потому что никто же не слезет с вас с этой задачей. И капитуляция, которую вы там сейчас, сейчас пытаетесь протолкнуть, не остановит именно эту задачу. То есть не эта власть, так следующая, однозначно, а возьмется за баллистику. Ваш оптимальный вариант прикрыться от ударов по и беспилотниками, и ракетами, и баллистическими ракетами, особенно по Киеву, это удары по Москве. Вот другого варианта просто нет. Будемо сподіватися на те, що все ж таки балістика нас скоро з'явиться та полетить так, по території Російської Федерації. Вам, як завжди, дякую за цю зустріч. І глядачам окремо слова подяки. Підпишіться, поширте це відео і буду всіх чекати вже під час наступних ефірів, Роман Григорович. Щиро дякую вам ще раз. Да, до свидання.